Слышите, как шумит ветер? Блин, какая волна. Какая волна на водоемчике. Ё-моё. Вот, друзья, мир, труд, май. Сегодня праздничный выходной день. 1 мая. Ну, благо на демонстрацию ходить не надо. Поэтому вот решил выскочить на рыбалку. Ну, вы, наверное, думаете, что я уже так увлекся спиннингом, что про фидер забыл. Нет, друзья, про фидер я тоже очень скучаю. Вот, и сегодня как раз таки вот хочу половить на фидер. Ну вот местечко симпатичное. Может здесь расположиться. Ну, кстати сказать, да, наверное, что я дальше не пойду. Попробую здесь. Хорошо, далеко хоть идти не надо. О, да, сегодня, конечно, погодка. Да, собственно говоря, погодка такая уже вот вторую неделю у нас. Холодно. И вот этот ледяной сумасшедший ветер. Сегодня не исключение. Но сегодня, вчера хоть солнышко было, как-то днем, может быть, тучки рассеются. Сейчас где-то около 7 часов утра. Но так небо все затянуто. Сегодня, возможно, будет просто пасмурно. Вот. Рыбаков, кстати, мало, потому что обычно, ну, все места обычно козырные заняты. Но тот берег, смотрю, весь занят. А на этом берегу вот как бы есть свободные места. Наверное, здесь я расположусь сейчас. Все, начинаю собирать свои вещи. Много вещей не брал сегодня. Даже кресло свое не взял. И взял вот такой вот маленький детский стульчик. Ну, все равно лучше, чем на корточках сидеть. Вот. Все, начинаю раскладываться. Ну что, друзья, я уже забросился. Не знаю, что у меня тут за рыбалка получится. Пытался сделать стартовый закорм. Но, по-моему, это такая какая-то дурная затея. Ветер, друзья, боковой. Вот, при забросе, ну, как бы забрасываю, вроде как в одну точку более-менее можно забросить. Как бы заклипсовался и все такое. Но просто диким ветром, парусом, просто кормушку куда-то сносит. Шнур тоже туда куда-то уходит. И, в общем-то, я даже не знаю. Я 5 кормушек бросил, но чувствую, что как бы бестолково, потому что куда попал, не знаю, вроде бросаешь в одно место, вытягиваешь вообще из другого места, короче, абы что. Сейчас смотрю на кончик фидера, конечно, шмонает его ветром, там волнами, шнур дергает. Ну, конечно, если какая-то крупная рыба, там подлещик или карась клюнет, то поклевку будет видно. Ну а так, если какая-то мелкая плотва будет объедать, то я даже не замечу. Ну опять-таки, хотя я приехал, друзья, в надежде на карася, но это такая надежда очень слабенькая. Это не 50 на 50 точно. Это шансов намного меньше. Тем более такой холод, вот такая погода, такой ветер. Не знаю, что тут у меня получится. Ну, посижу, посмотрю. Как бы ходовая рыбалка со спиннингом. Это классно, это круто, это интересно. Но сегодня вот хотелось вот так вот немножко просто посидеть, порелаксировать, посмотреть на фидер. Потому что очень хочется увидеть какую-то поклевку на фидер. Соскучился я по этому делу. Ну, посмотрим, что получится.
ветер такой, не знаю, будет там в микрофон задувать, скорее всего. Ну, тогда уже извиняюсь. Буду, видимо, все равно сейчас пока достаточно часто перебрасываться, чтобы, может, где-то что-то все-таки накормить и иметь понятие, где у меня вообще кормушка находится. Так долго зачитываться не буду. Хотя здесь карась как бы хороший есть. И, в принципе, он ловится и в апреле месяце, и в мае. Но, не знаю, наверное, не с такой погодой. Ну, может, хоть что-то проклюнет, может, хоть ёршик. Ну, ветер ледяной, зараза. Я тут вроде как немножко за деревьями, за камышом, и все равно пробирается. О! Ничего себе! Как рыбочка была. Друзья, думал, что проворонил. Ну, просто карась небольшой, но это карась, друзья. Это карась. Хоть и небольшой, друзья, но это карась. Ну, такой аппетитный, вполне. Друзья, карась. С ума сойти. Класс. Офигеть. Ветер штормовой, друзья. Была поклевочка, видел ее, попался ёршик. Ну вот, друзья, еще один бесстыжий рыб, который меня обгладывает всего мотылика. Плотвичка. Попробовал на червя. Стоит коло. На червя, конечно, мелочь не берет. Но на червя вообще никто не реагирует. Простояла где-то, наверное, минут 20. Ничего. Перешел опять на мотыля с опарышем. Ну да, тут такая ситуация. То есть мелочь обгрызает, но периодически есть выходы карася, и они выходят и хапают. Поэтому надо ждать, когда подойдет карасик. Ну и постоянно следить за тем, чтобы на крючке наживка была. Потому что если какие-то маленькие подергушки, потом надо вытягивать и проверять. Так что опять на мотыля и ждем карася. Ну что, без 10-12. Пока что карась игнорирует. Мелочь исправно съедает мотыля. И рыбаков на том берегу поубавилось. Видно, клёва нету. И многие уже свернули свои удочки. Но опять мелочь дергает. Но зато солнышко немножко проскакивает иногда. Солнышко выходит. Правда, здесь теневая сторона. Деревья. Поэтому солнце здесь не скоро еще будет. Но хотя бы воздух немножко прогревается. Вот один раз дернул и все. Не знаю, может быть, на пучок большой опарыша попробовать штучек 7 нацепить. Потому что мелочь неохотно вообще мотыля, этого опарыша кушает. Мотыля съедает, а опарыша не берет. Вот, может быть, опять-таки. О, это, бляха, ветер как задует, такое ощущение, что загиб. Ну, будем ждать все-таки. Должен же карасик выйти покушать.
как-то в прошлом году был. Вот у меня вообще первая поклевка была 12:30 дня, а потом в 7 вечера. Так что у меня еще есть шансы. Еще один живец. Такая плоточка, да. О, все, что у меня осталось, сейчас выскребу. Ну что, друзья, уже 3:30, и я собираюсь домой. Я и так достаточно много времени просидел, можно сказать, мужественно в бесклёве. Ну, тем более, что у меня как бы мелочь съела всего мотыля. Я там купил всего грамм 10. Вот. Ну, что сказать, конечно. Время такое, да и карась такая рыба. Он либо клюет, либо нет. Вот. Если бы он брал, то уже мы бы уже с утра ни одного поймали. Вот. Ну, в любом случае, рыбка, за которой я приехал, я все-таки поймал. Пусть и не гигантский, но такой приятный, ладошечный такой размерчик. Ничего. Зато поклевку какую-нибудь сделал. Я думал, там гигант. А тянул, даже не чувствовал. Вот такая рыбка. Все, друзья. Я думаю, это не последняя рыбалка на фидер. Просто еще не время. Будем ждать клёва. Конечно, если ездить чаще на рыбалку, то можно нарваться на хороший клев карася, даже в раннюю весну. Он часто хороший крупный карась берет там и в середине апреля, и в конце апреля, да и в мае тоже. Но пока у меня вот так не получается часто ездить. Все, друзья, я на этом с вами прощаюсь. До новых встреч и всем ни хвоста, ни чешуи. Пока.